что-то записать, если что хочешь. Ну, конечно, можешь. Давай. Заводим? Нормально работает. Это нормально, что он так? А вот он должен работать. Когда машину я получал новую, такого не было. И даже после 12 тысяч пробега такого не было. Ну, все работает. По каким бензином управляете? 95-м. Заправка Роснефть. Да, это разницы нет вообще, от заправки. Я на семье заправляюсь. Ему Роснефть, и разницы нет. Вот, работает нормально. Ну, то есть, взвалок поконечный, да? Ну. Глушить, не глушить? Не глушить.